السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Бисмиллахир-рахманир-рахим. О вы, те, которые уверовали, предписан вам пост, подобно тому, как он был предписан тем, кто был до вас, чтобы были вы богобоязнены. В этом аяте Всевышний Аллах обратил наше внимание к тому, что может улучшить нашу жизнь в этом мире и нашу будущую жизнь. И это то, о чем он сказал, «Лааллакум таттакун», чтобы были вы богобоязнены. Так что обязанность соблюдения постов является важной не только из-за того, что они были предписаны в религиях до ислама, а более того, главное заключается в том, чтобы были вы богобоязнены, и чтобы вы смогли спасти себя от пороков. Что такое пост? Это в течение месяца ради угождения Богу удерживать себя от тех дозволенных вещей, которые обычно разрешаются. Так что, когда человек в этот месяц ради угождения Всевышнему Аллаху удерживает себя от дозволенных вещей, не может быть такого, чтобы он совершал недозволенные и порочные поступки. Если какой-то человек держит пост, не сохраняя тот дух, что он будет проводить не поста, отдавая предпочтение угождению Аллаху перед всем остальным, и что он будет уберегать себя от всего того, от чего Всевышний Аллах повелел беречь себя, и будет делать все то, что повелел совершать Всевышний Аллах, то его пост будет бесполезен. То есть, если мы постоянно не сохраняем этого духа поста и не стараемся действовать согласно этому, то наши посты будут бесполезны. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал,
что Всевышнему Богу не нужно, чтобы вы просто голодали. Главная цель поста заключается в том, чтобы вы развивались в богобоязненности. Вам предоставлен 1 месяц самовоспитания. И в этот месяц вы должны увеличить уровень своей богобоязненности. Потому что эта богобоязненность увеличит уровень ваших благих дел. И эта богобоязненность будет постоянно удерживать вас на совершении благих дел, и эта богобоязненность приблизит вас к Аллаху. И также будут прощены ваши прежние грехи. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Тот, кто держал посты в месяц Рамазан, будучи верующим и находясь в состоянии полной сосредоточенности, тому будут прощены его прежние грехи». Это означает, что тот человек, кому будут прощены его прежние грехи, и приняв богобоязненность, он будет стойко придерживаться ее, безусловно, преуспел в достижении цели Рамазана. И даже более того, он достиг цели своей жизни. В Священном Коране мы находим многие пользы богобоязненности. Об одной из них сам Всевышний Аллах изрекает следующими словами: «Бойтесь же Аллаха, о вы, обладатели разума, чтобы преуспели вы». Есть ли такой человек, который не хочет достигнуть успеха? Что касается мирских успехов, то они останутся здесь, в этом мире. Настоящим же является такой успех, который является успехом и в этом мире, и в мире будущем. И об этом Всевышний Аллах сказал, что если вы обладаете разумом, то знайте, что вы можете достичь такого успеха, только будучи богобоязненными. В наше время так называемые богословы заставляют мусульман якобы во имя религии совершать такие дела, которые полностью противоречат угождению Всевышнему Аллаху и далеки от богобоязненности. И в этом случае мусульмане Ахмади являются очень счастливыми, потому что они получили возможность уверовать в имама времени и искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть в обетованного Мессию и имама Махди, мир ему, который сообщил нам о каждой тонкости исламского учения. Что такое таква, богобоязненность? Посредством чего можно ее достичь? И чего ожидает обетованный Мессия мир ему от членов своей общины? Для того, чтобы понять и знать это, я выбрал несколько цитат из Писаний Хазрата обетованного Мессии мир ему, которые сейчас я представлю вашему вниманию. Это есть то руководство, которое, увеличивая нас в вере, устанавливает нас на богобоязненности. И оно определяет для нас план действий в этот месяц самовоспитания, через который мы проходим для обретения богобоязненности. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: богобоязненность не является чем-то незначительным. Посредством нее человек борется против всех тех шайтанов, которые одержали верх над каждой внутренней силой и способностью человека. Все эти силы в виде нафс-аль-амара, души, побеждающей козлу, являются шайтанами внутри человека. Хазр поясняет: то есть те силы, которые побуждают человека ко злу, или те мысли, которые появляются у человека и ведущие его к совершению зла,
и удерживающие его от совершения добрых поступков, все они являются шайтанами внутри человека. Обетованный Мессия мир ему продолжает: если они не будут исправлены. Хазур поясняет. То есть эти силы и способности, которые находятся внутри человека в виде нафсы амара, являются шайтанами. Если вы не будете их исправлять, если они не будут исправлены, то каким будет результат этого? Обетованный Мессия мир ему отвечает на этот вопрос. Они сделают человека своим рабом. Даже знания и разум в результате неправильного их использования становятся шайтанами. Обязанность богобоязненного человека заключается в том, чтобы исправлять и выравнивать их, а также все другие силы и способности. Кто такой богобоязненный человек? Это тот человек, обязанность которого состоит в том, чтобы в случае необходимости использовать такие вещи, как знание и разум, и другие вещи, относящиеся к силам и способностям, которые Всевышний Аллах даровал человеку правильно и уместно. А если эти вещи используются неправильно и неуместно, то они причиняют ущерб человеку. И они отдаляют человека от Всевышнего Аллаха и приближают его к сатане. Затем в одном месте обетованный Мессия мир ему изрекает: тема богобоязненности является очень тонкой. Стремитесь обрести ее понимание. Поселите величие Бога в своем сердце. Тому человеку, в деле которого существует даже малейшая показуха, Бог отбрасывает его дело ему в лицо. Хазур объясняет. Это означает, что показухи не должно быть ни в одном деле. Не должно быть показухи и не должно быть фальши. Если в человеке это есть, то его дела, будь ли это поклонение, будь ли это чтение священного Корана, будь ли это соблюдение поста или какое-либо другое благое дело, не ради Всевышнего Аллаха. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Быть богобоязненным трудно. Например, если кто-то скажет тебе, что ты украл ручку, то для чего тебе гневаться? Хазур поясняет. Если кто-то скажет тебе, здесь лежала моя ручка, а ты украл ее, то для чего тебе гневаться? Обетованный Мессия мир ему изрекает. Твоя сдержанность только ради Бога. Хазур поясняет. Если человек добрый и богобоязненный, то его удерживание себя от гнева должно быть только ради Бога. Не следует из-за какой-то незначительной вещи проявлять эгоизм. Более того, совершайте каждое свое дело ради снискания довольства Аллаха. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Этот гнев появился у человека из-за того, что его лицо не было обращено к истинному Богу. Хазур объясняет, почему появился этот гнев. Потому что вашей главной целью не было довольство Бога, а напротив, вы были обращены к своему эго. Обетованный Мессия мир ему продолжает. До тех пор, пока на самом деле в человеке не умерли многие его недостатки, он не становится богобоязненным. Чудеса и откровения тоже являются ветвями богобоязненности. Богобоязненность является корнем всего. Поэтому не следуйте только за откровениями и видениями, более того, стремитесь к обретению богобоязненности. Тот, кто богобоязненен, и откровение того также являются истинными. А если в человеке нет богобоязненности, то и его откровения не заслуживают доверия. В них может быть какая-то часть от сатаны. Не считайте кого-то богобоязненным из-за того, что он получающий откровение. Хазур объясняет. То есть, не считайте, что он является очень богобоязненным человеком только из-за того, что он видит много вещих снов
и не думайте, что он является очень праведным человеком только из-за того, что он получает откровение и видение. Это не так. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: напротив, проверяйте и оценивайте его откровение состоянием его богобоязненности. Хазур поясняет: если вы хотите проверить, истинны ли его откровения или сны, то вам надо посмотреть, обладает ли он богобоязненностью. Иногда бывают очень незначительные вещи, как, например, уже рассказано выше о случае с ручкой, когда кто-то сказал человеку: «Ты украл мою ручку», то он разгневался. Гневаться подобным образом и причинять кому-то ущерб ради получения своего права не является богобоязненностью. Если в человеке есть подобные вещи, то сколько бы тысяч раз он ни говорил, что он видит вещи и сны и видения, все это будет неправда. Поэтому обетованный Мессия мир ему сказал: не считайте кого-то богобоязненным из-за того, что он получающий откровение. Проверяйте и оценивайте его откровение его богобоязненностью. Обетованный Мессия мир ему изрек: вначале, закрыв глаза на все, пройдите этапы богобоязненности и придерживайтесь примеров богобоязненности пророков. Сколько бы пророков ни приходило, главная их цель заключалась в обучении пути богобоязненности. Настоящий хранитель ее – только праведный. Священный Коран научил тонким путям богобоязненности. Совершенство пророка требует совершенства его умы. Поскольку святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является печатью пророков, поэтому на нем завершилось совершенство пророческой миссии. И поскольку на нем завершилось совершенство пророческой миссии, он стал печатью пророков. Тот, кто хочет обрести довольство Всевышнего Аллаха и хочет увидеть чудеса и сверхъестественные вещи, тот должен сделать свою жизнь необыкновенной. Так что нам необходимо произвести в себе такое духовное преобразование. Мы являемся последователями святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и мы из его уммы, поэтому он и является для нас прекрасным образцом, чтобы увеличивалась наша связь со Всевышним Аллахом, и чтобы в нас появилась истинная богобоязненность. Затем, рассказывая о том, что богобоязненность является корнем каждого благого дела, обетованный Мессия мир ему изрекает: примите богобоязненность, ибо богобоязненность является корнем каждой вещи. Таква, богобоязненность, означает оберегать себя от каждого, даже самого тонкого пути, ведущего к греху. Богобоязненностью называется отстранение от того дела, относительно которого есть даже малейшее подозрение на присутствие греха. Хазур объясняет: это значит, что надо отстраняться не только от того дела, в котором очевидно наличие зла, а отстраняться даже от того дела, в котором есть малейшее подозрение о наличии зла. Обетованный Мессия мир ему продолжает: сердце подобно большому каналу, из которого выходят маленькие каналы, которые называются суа или раджбаха, оросительные каналы. Хазур объясняет: в индийском Пенджабе и пакистанском Пенджабе есть маленькие каналы, которые называются суа или раджбаха. Обетованный Мессия мир ему продолжает: из канала сердца тоже выходят маленькие каналы, например, такие как канал языка и другие подобные ему каналы. Если вода маленького канала суа является испорченной, грязной и мутной, то можно предполагать, что вода, вытекающая из большого канала, тоже является испорченной. Так что если вы увидите, что у кого-то его язык, его рука или его нога и так далее являются нечистыми, то знайте, что его сердце тоже является таким же. Хазур объясняет: то есть, если чей-то язык является грязным, и несмотря на то, что он держит пост, он не прекращает ссориться и браниться, или его руки не прекращают совершать плохие дела, то знайте, что его сердце тоже не является чистым, и он далек от богобоязненности. Затем, обращая наше внимание на то, чтобы мы прожили свою жизнь жизнью бедного и смиренного, обетованный Мессия мир ему изрекает: для богобоязненных людей является необходимым, чтобы они прожили свою жизнь жизнью бедного и смиренного. Это является одной из ветвей богобоязненности, посредством чего мы должны бороться с недозволенным гневом. Хазур поясняет: то есть, надо бороться с неуместным гневом, потому что если гнев проявляется вовремя и уместно, то он дозволяется.
Но устранитесь от недозволенного гнева, который появляется из-за незначительных вещей, и отстранитесь от гнева, ссор и драк. Обетованный Мессия мир ему изрекает: для великих святых и правдивых людей последним и самым трудным этапом является спасение себя от гнева. Казур поясняет, это значит, что самым трудным является спасти себя от гнева и ярости и контролировать свои эмоции. Обетованный Мессия мир ему продолжает: высокомерие и надменность появляются из-за гнева. И также иногда сам гнев бывает результатом надменности и высокомерия. Хазур объясняет, то есть гнев появляется у человека из-за того, что в нем есть высокомерие и гордость, и он считает себя значимым, и в нем нет смирения и скромности. И поэтому в нем возникает состояние гнева. И это и есть тот самый гнев, который в наше время, начиная с семьи и заканчивая самыми высокими уровнями, создал смуты. Обетованный Мессия мир ему продолжает, потому что гнев возникает в том случае, когда человек отдает предпочтение себе перед другими. Я не хочу, чтобы члены моей общины считали друг друга большими или маленькими, или они проявляли по отношению друг к другу высокомерие и смотрели друг на друга с пренебрежением, поскольку только Бог знает, кто является большим и кто маленьким. Смотреть на кого-то с пренебрежением является одним из видов презрения. Относительно того, в ком есть презрение, существует опасность того, что это презрение может прорасти в нем подобно семени и стать причиной его гибели. Хазур объясняет, если вы презираете кого-то и считаете его маленьким, считаете его ниже себя, издеваетесь над кем-то, смотрите на кого-то с пренебрежением, все это относится к презрению. И когда это семя презрения укрепляется в сердце, то оно в итоге губит человека. Поэтому обетованный Мессия мир ему дал предостережение оберегать себя от этого. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Некоторые люди, когда они встречаются с большими людьми, проявляют большую почтительность. Но поистине великим является тот, кто смиренно выслушивает смиренного человека, проявляет к нему сочувствие и с уважением относится к его словам. И он не произносит оскорбительных слов, которые могут причинить ему боль. Всевышний Аллах изрекает: «И не выискивайте недостатки у ближних, и не называйте друг друга оскорбительными прозвищами, как скверно порочное имя после обретения веры. И кто не покаялся, то это они нечестивые». Не называйте друг друга оскорбительными прозвищами, ибо этот поступок является делом порочных и нечестивых людей. Тот, кто называет других оскорбительными прозвищами, не умрет до тех пор, пока он сам не будет подвергнут тому же самому. Не относитесь с презрением к своим братьям. Если все вы пьете воду из одного источника, то кто знает, в чьей судьбе из вас предопределено испить больше воды? Никто не может быть почитаемым и уважаемым согласно мирским правилам. В глазах Всевышнего Бога великим является тот, кто наиболее богобоязненен. Воистину, наиболее почитаемый из вас у Аллаха, наиболее богобоязненный из вас. Затем, рассказывая о том, кто является богобоязненным, обетованный Мессия мир ему изрекает. В книге Бога написано, что богобоязненными являются те, кто ходят скромно и смиренно. Они не разговаривают высокомерно, их общение бывает таким же, как маленький человек общается с большим человеком. Хазур объясняет, богобоязненным является тот, кто с каждым человеком разговаривает так, как маленький человек или ребенок разговаривает с большим человеком, или как бедный разговаривает с богатым. Несмотря на то, что они являются богатыми и большими людьми, они обладают таким качеством, как разговаривать с большим смирением. Обетованный Мессия мир ему продолжает. В любой ситуации вы должны делать то, от чего зависит наше благополучие. Всевышний Аллах никому не должен. Он требует проявления особой богобоязненности, и тот, кто будет проявлять богобоязненность, достигнет наивысшей степени. Ни святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, ни Хазрат Ибрахим, мир ему, никто из них не обрел почтения по наследству. Хотя мы верим в то, что уважаемый отец святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, Абдуллах, не был многобожником, однако он не дал пророчества своему сыну. Это дарование ему статуса пророка было только милостью Всевышнего Аллаха по причине его особой правдивости, которая была присуща его природе.
Эта особая правдивость и стала причиной милости Аллаха. Хазрат Ибрахим, мир ему, который был отцом всех пророков, по причине своей правдивости и богобоязненности не пожалел принести в жертву даже своего сына, и он сам был брошен в огонь. Посмотрите на правдивость и преданность нашего вождя и повелителя, Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он боролся против каждого дурного начинания. Он был подвергнут разного рода затруднениям и бедам. Он нисколько не беспокоился из-за этого. Это и было его правдивостью и преданностью, благодаря чему Всевышний Аллах оказал ему милость. Для нас тоже это является прекрасным примером. А затем, рассказывая о том, как можно обрести истинную проницательность и разум, обетованный Мессия мир ему изрекает: невозможно обрести истинную проницательность, истинный разум и понимание без обращения ко Всевышнему Аллаху. Поэтому говорится: бойтесь проницательности верующего, ибо он видит посредством Божьего света. Как я уже сказал, невозможно обрести истинную проницательность и истинный разум до тех пор, пока не достигнута богобоязненность. Если вы хотите преуспеть, то используйте свой разум, размышляйте и думайте. В Священном Коране настойчиво говорится о необходимости размышлять и думать. Азур объясняет: с одной стороны, если какой-то человек использует свои знания и разум неправильным образом, то это становится причиной его гибели. А с другой стороны, Всевышний Аллах говорит людям о том, чтобы они использовали свой разум и свои знания, и чтобы они глубже думали и размышляли. И обетованный Мессия мир ему также настойчиво говорит о том, что Священный Коран настоятельно повелевает это. Обетованный Мессия мир ему изрекает: размышляйте над сокровенной книгой и Священным Кораном. Хазур объясняет: читайте Священный Коран, являющийся книгой Всевышнего Аллаха. Старайтесь познать ее скрытые смыслы, и для этого читайте его переводы и толкования. В дни Рамазана много читается Священный Коран, и вместе с этим проходят уроки Священного Корана. Вам следует уделить этому особое внимание. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: и станьте людьми с чистой природой. Когда ваши сердца станут чистыми, и вместе с этим вы будете использовать здравый смысл и будете следовать по путям богобоязненности, тогда, благодаря соединению этих двух качеств, у вас возникнет такое состояние, что из вашего сердца будут исходить слова: «О, Владыка наш, не сотворил Ты это напрасно, пречист Ты, спаси же нас от кары огня». И тогда вы поймете, что все сотворенное Аллахом не является напрасным. Более того, это указывает на истинность и подтверждает существование истинного Творца для того, чтобы появились разные отрасли научного знания, помогающие религии. В наше время, с одной стороны, неправильное использование знаний и разум отдаляет современных людей от Всевышнего Аллаха, а с другой стороны, Всевышний Аллах говорит тот, что когда вы будете использовать свои знания и разум, тогда вы узнаете о существовании Всевышнего Аллаха, и вы узнаете о Его творениях. В наше время люди утверждают, что Бога не существует. Бог им не виден из-за того, что у них отсутствует религиозное знание. Они используют свои знания и разум согласно мирским критериям. Они обращены только к миру и далеки от религии из-за того, что их понимание религии устарело и стерлось. И у них не осталось наставления Бога, поэтому они не могут даже подумать об этом, используя свой разум. А в нашей религии только Священный Коран является той книгой, которая навсегда наполнена знанием и глубоким пониманием сути вещей. Глубокое размышление над Священным Кораном увеличивает богобоязненность и обращает наше внимание к творениям Всевышнего Аллаха. Когда человек увеличивается в богобоязненности, тогда он видит Бога. То есть благодаря богобоязненности он видит Бога. И тогда размышляющему над Кораном и увеличивающимся богобоязненности становится видна сущность Всевышнего Аллаха в высотах гор и в глубинах ущелий. И он видит сущность Всевышнего Аллаха в реках, и она бывает видна ему в морях. И он видит его в луне и в звездах. И он видит его в различных планетах Вселенной.
Настоящий верующий не только следует сухой логике и разуму, а более того, создав связь со Всевышним Аллахом, он обретает от него свет. Так что в течение постов Рамазана мы должны искать этот свет, потому что цель Рамазана заключается в уменьшении потребления мирских вещей и пищи и в увеличении усилий по поиску духовных ценностей и потреблении духовной пищи. И мы должны стараться развиваться в этом. И обетованный Мессия мир ему сказал, что для этого каждый человек должен стараться очистить свою душу, и он должен очистить свои силы и способности. Если вы хотите использовать их правильным образом, то, согласно словам обетованного Мессии мир ему, вам следует очистить свои силы и способности. Это является той богобоязненностью, которую желает от нас Всевышний Аллах. А затем обетованный Мессия мир ему обращает наше внимание на то, что если мы вошли в его общину и хотим служить исламу, то сначала нам самим надо принять богобоязненность и чистоту, поскольку только словами невозможно служить исламу. И что более того, для этого нам необходимо принять богобоязненность. Теперь я еще раз возвращаюсь к первой цели, выраженной словами Священного Корана. Будьте терпимы и стойко охраняйте пределы. Обетованный Мессия мир ему изрекает: поскольку для борьбы с врагом бывает необходимо держать наготове конские разъезды, чтобы враги не смогли перейти границы, так же и вы тоже будьте наготове. Хазур поясняет, обетованный Мессия мир ему, объясняя слова «будьте терпимы и стойко охраняйте пределы», говорит, что подобно тому, как вы держите наготове конские разъезды для защиты от врагов и держите на границе свою армию, чтобы враг не пересек вашу границу, вы также должны быть наготове, подобно солдатам. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Не должно быть такого, чтобы враг пересек границу и нанес удар исламу. Как я уже рассказал, что если вы хотите защищать и служить исламу, то в первую очередь вы сами должны принять богобоязненность и чистоту, благодаря чему вы сможете войти под защиту прочной крепости Всевышнего Бога. И тогда вы обретете честь и право служения исламу. Хазур объясняет, когда вы находитесь под защитой Всевышнего Аллаха, тогда вы найдете возможность служить и защищать ислам. И вы будете этого заслуживать, потому что вы исправили себя и крепко придерживаетесь богобоязненности. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Вы видите, какой слабой стала внешняя сила мусульман. Все народы смотрят на них с отвращением и презрением. Если ваши внутренние силы и силы сердца тоже станут слабыми, то знайте, что это уже конец. Очистите свои души так, чтобы в них проникла святая сила, и чтобы они стали подобны конским разъездам на границе, сильными и охраняющими границы. Милость Всевышнего Аллаха всегда сопровождает богобоязненных и правдивых людей. Не делайте свою нравственность и образ жизни такими, чтобы из-за них на исламе появилось пятно. Пятно на исламе появляется из-за порочных и не следующих исламскому учению мусульман. Когда какой-то мусульманин употребляет алкоголь, у него возникает рвота, его тюрбан сползает на шею, и он оказывается в сточной канаве, его избивают полицейские, и над ним смеются индусы и христиане. Этот его поступок, противоречащий шариату, становится причиной насмешек не только над ним лично, но и более того, он опосредованно оказывает влияние на сам ислам. Хазур поясняет, так же, как и в наше время, ислам позорит террористы. И хотя они являются небольшой группой людей, никто не говорит, что это только небольшая группа людей, а просто позорит ислам и обвиняет его в том, что таково исламское учение. Любой плохой поступок человека, связанного с исламом, дает повод противникам и врагам ислама обвинять ислам.
Обетованный Мессия мир ему продолжает. Мне причиняет большую боль, когда я читаю новости или отчеты в тюрьмах в связи с тем, что такое большое количество мусульман из-за своих плохих дел подвергается тюремному наказанию. Мое сердце испытывает беспокойство из-за того, что эти люди, имея прямой путь по причине незаконных действий, не только себе причиняют ущерб, но и более того, дают повод другим насмехаться над исламом. Я рассказал об этом с той целью, чтобы объяснить, что люди, называющие себя мусульманами, погружаясь в такого рода запрещенные, недозволенные вещи, создают сомнения не только в отношении себя, но и в отношении самого ислама. Затем, объясняя, из каких частей состоит богобоязненность, обетованный Мессия мир ему изрекает. Богобоязненность состоит из многих частей. Избегать высокомерия, самолюбия и запретного богатства и защищать себя от безнравственности тоже является богобоязненностью. Даже враги становятся друзьями человека, проявляющего хорошую нравственность. Всевышний Аллах изрекает: «Отражай зло тем, что наилучшее». Теперь подумайте, чему учит это наставление. В этом наставлении содержится желание Всевышнего Аллаха о том, что даже если враг ругает бранными словами, то не следует отвечать ему бранными словами. Напротив, следует проявлять терпение. Результатом этого будет то, что противник признает ваше превосходство и устыдится. И это наказание будет выше того наказания, которому вы можете его подвергнуть в качестве мести. Обыкновенный человек может довести это дело до убийства. Но это не является требованием человечности и не является желанием богобоязненности. Хорошая нравственность является таким достоинством, которое оказывает влияние даже на смертельно опасного человека. О, как прекрасно, кто-то сказал об этом. Оказывай такую милость, чтобы даже чужой вошел в круг близких тебе людей. Затем, обращая наше внимание к тому, что человек должен стремиться к добропорядочности и богобоязненности, обетованный Мессией мир ему изрекает. Главная вещь, заслуживающая размышления, заключается в том, что человек должен обратить свое внимание к добропорядочности и богобоязненности. И он должен выбирать пути вежливости. Только в этом случае может что-то произойти. Воистину, Аллах не меняет того, что с людьми, пока они сами не изменят того, что с ними. Плохо думать о ком-то без какой-либо причины, и доведение до предела такого рода вещей является совершенно бессмысленным делом. Самым необходимым является то, чтобы люди обратились ко Всевышнему Богу, совершали молитвы, платили закат и прекратили нарушать права людей и совершать порочные дела. Существует убедительное доказательство того, что иногда, когда только один человек совершает дурное дело, он становится причиной гибели всей семьи и всего города. Так что отстранитесь от дурных дел, ибо они являются причиной гибели. Если ваш сосед проявляет подозрительность в отношении вас, то объясните ему и постарайтесь устранить его подозрения. До какой степени человек будет проявлять пренебрежение? В хадисе сказано, что принимается та мольба, которая возносится до наступления беды.
Потому что во время опасности и когда испытывается страх, каждый человек может возвести мольбу и обратиться к Аллаху. Послушание заключается в том, чтобы мольба была произнесена в безопасное время. Так что мы должны обращать на это внимание. Затем обетованный Мессия мир ему изрек: факт состоит в том, что благоговейный страх перед богобоязненностью оказывает влияние даже на других людей. И Всевышний Аллах не позволяет богобоязненным людям пропасть тщетно. Я прочитал в одной книге о том, что Хазрат Саид Абдуль-Кадир Джилани, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, который был одним из великих людей, обладал очень чистой душой. Однажды он рассказал своей матери о том, что его сердце отреклось от мира. Он сказал: «Я хочу найти такого наставника, который укажет мне путь смирения и покоя». Когда его мать поняла, что теперь он не может принести им никакой пользы, она согласилась с ним и сказала: «Хорошо, я провожу тебя». Сказав это, она зашла в дом и принесла 8 золотых монет, которые она накопила. И она сказала: «Согласно шариату, 40 из этих монет принадлежат тебе и 40 твоему брату, поэтому я даю тебе, причитающиеся тебе, 40 монет». И сказав это, она зашила деньги в боку его рубахи и добавила: «Возьмите их, когда ты дойдешь до безопасного места, и в случае нужды потрать их». Саид Абдуль-Кадир Джилани попросил свою мать дать ему какой-нибудь совет. Она сказала: «Сынок, никогда не лги, благодаря этому в твоих делах будет большое благословение». Выслушав этот совет, Саид Абдуль-Кадир Джилани отправился в путь. Случилось так, что в том лесу, через который он шел, жили несколько придорожных грабителей, которые грабили путников. Они издалека заметили Саида Абдуль-Кадир Джилани, и когда он подошел, они увидели факира, укутанного в плащ. Один из них с насмешкой спросил: «Есть ли у тебя хоть что-нибудь?» И он, совсем недавно услышавший совет своей матери никогда не лгать, немедленно ответил: «Да, 40 золотых монет зашиты у меня под боком, которые моя мать зашила в виде кармана». Этот грабитель подумал, что он смеется над ним. И когда другой грабитель спросил его об этом, он ответил ему так же. Короче говоря, он ответил так каждому грабителю. Они отвели его к своему главарю и сказали ему, что он снова и снова повторяет, что у него есть столько-то монет. И главарь сказал: «Обыщите его». И когда они обыскали его, они действительно нашли у него 40 монет. Они были очень удивлены и сказали: «Что за странный этот человек? Мы никогда не видели такого человека». Главарь грабителей спросил у него: «В чем причина того, что ты сообщил нам о своем богатстве?» Он ответил: «Я иду в поисках веры в Бога, и когда я отправился в путь, моя мать дала мне совет никогда не лгать. Это было моим первым испытанием, и для чего мне было лгать?» Услышав это, главарь грабителей заплакал и сказал: «Какая жалость, что я ни разу не следовал повелению Всевышнего Бога». И, обратившись к грабителям, он сказал: «Эта калима и стойкость этого человека убили во мне дурную сущность. Я больше не могу оставаться с вами, и я раскаиваюсь». Как только он это сказал, остальные грабители тоже раскаялись. Этот рассказ обращает наше внимание на то, что мы уверовали в Хазрата обетованного Мессии мир ему из-за того, что религия была испорчена, и никто не следовал истинному учению ислама. Если кто-то хочет следовать истинному учению ислама, он должен уверовать в Хазрата обетованного Мессию мир ему, как мы уверовали в него. Но разве после этого мы отдалились от своих пороков? Ложь является таким пороком, который кажется незначительным, но на самом деле она является большим пороком. Если мы оценим себя согласно критерию этого рассказа, то, вероятно, большинство из нас окажется погруженными в этот порок. Так что наш обет верности и богобоязненность требует от нас, чтобы мы защищали себя от этого порока, поскольку большинство из вас, переселившихся сюда и переселяющихся, покинули свои страны по той причине, что вы подвергались гонениям по религиозным мотивам. На своей родине вам не было разрешено исповедовать свою религию, не было разрешено свободно проявлять свою религиозную принадлежность. Нам, живущим в этих западных странах, нужно быть очень осторожным, чтобы наш незначительный поступок или слово
не оказалось ложью, чтобы по причине ложных сведений мы получали какие-то льготы. Так что каждый из нас должен проанализировать себя согласно критериям богобоязненности. А затем, обратив наше внимание к тому, как по справедливости использовать силы и способности, дарованные Богом, и на то, что благодаря их правильному использованию человек развивается, обетованный Мессия мир ему изрекает: сколько бы Всевышний Аллах не даровал сил и способностей, Он даровал их нам не для того, чтобы они пропали тщетно. Их выравнивание и дозволенное использование является их развитием. Хазур объясняет, то есть они будут развиваться в случае справедливого использования дозволенным образом. Если вы хотите, чтобы они развивались и хотите получить пользу от них, и хотите, чтобы они были здоровыми, то крайне необходимо их дозволенное использование. Обетованный Мессия мир ему продолжает: по этой же причине ислам не дал такого учения, чтобы отказываться от мужской силы и вырывать себе глаза. Более того, ислам научил их правильному использованию и очищению души. Как сказал об этом Всевышний Аллах, воистину преуспели верующие. И также, дав описание жизни и богобоязненности человека, он изрек: и это они преуспевающие. То есть это те люди, которые следуют богобоязненности и веруют в сокровенное. И когда их молитва находится в состоянии колебания, они восстанавливают ее. Они расходуют из того, что даровал им Бог. Они веруют в книгу Аллаха, несмотря на прежние и существующие опасения души. И в конце концов, они доходят до твердой убежденности. Хазур объясняет, когда есть вера в сокровенное, тогда человек обретает твердую убежденность. То есть вера становится такой, что она приводит к твердой убежденности. Обетованный Мессия мир ему продолжает: это те люди, которые действуют согласно наставлению. И они находятся на такой дороге, которая ведет только вперед и вперед, и благодаря ей человек доходит до успеха. Это и есть преуспевающие, достигшие намеченной цели, и они были спасены от всех опасностей пути. Поэтому, дав нам сначала учение о богобоязненности, Всевышний Аллах даровал нам такую книгу, в которой Он дал нам также и заветы богобоязненности. Так что члены нашей общины больше всех мирских горестей и печалей должны беспокоиться о том, есть ли в них богобоязненность. Затем, сообщив нам о страхе перед Аллахом, обетованный Мессия мир ему изрекает: страх перед Аллахом заключается в том, чтобы человек смотрел, насколько его слова и действия соответствуют друг другу. И затем, если он видит, что его слова и его действия не совпадают, он должен понимать, что он подпадает под Божий гнев. Тот человек, сердце которого является нечистым, в глазах Аллаха не имеет никакой ценности, насколько бы чистыми ни были его слова. Более того, это пробудит Божий гнев. Так что моя община должна понять, что они пришли ко мне для того, чтобы было посеяно семя, и оно стало деревом, приносящим плоды. И каждый должен подумать о самом себе, каков его внутри, и каково его внутреннее состояние. Если, не дай Бог, члены нашей общины тоже являются такими, что у них на языке одно, а в сердце другое, то исход не будет благим. Когда Всевышний Аллах видит, что община делает только словесные притязания, а сердце ее пусто, то он, являющийся самодостаточным, не проявляет беспокойства о ней. Уже было предсказание о победе в битве при Бадре. Были все надежды на победу, но тем не менее святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с рыданиями вознес мольбу, и Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, спросил его: если есть обещание Бога о победе, то для чего нужна такая настойчивость? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил: его сущность является самодостаточной, то есть существует вероятность того, что в обещании Бога
есть какие-то скрытые условия. Так что в этом для нас тоже есть повод для страха. Да, нет сомнения в том, что Всевышний Аллах дал обещание обетованному Мессии мир ему о развитии, успехе и победе. Но все равно нам необходимо анализировать себя, что мы тоже стали частью этого. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: наша община особенно нуждается в богобоязненности. Я особенно по причине мысли о том, что они связаны и принесли обет верности тому человеку, который объявил о своем притязании на пророческую миссию, связанную с тем, чтобы те люди, которые были подвергнуты каким-либо проявлениям вражды, злобы и многобожия, лица которых было обращено к миру, были спасены от всех этих бедствий. Хазур объясняет: это были их прежние болезни, но теперь они связаны с человеком, который притязает на пророчество. И они связали себя с ним для того, чтобы избавиться от этих бедствий. Обетованный Мессия мир ему изрекает: знайте, что если кто-то заболел, то, несмотря на то, большая его болезнь или маленькая, если ему не давать лекарства и не испытывать боль, прилагая усилия для его исцеления, больной не может выздороветь. Одно черное пятно, появившееся на лице человека, вызывает в нем опасение о том, чтобы это пятно не росло и не сделало черным все лицо. Также и на сердце появляется черное пятно ослушания Бога. Маленькие грехи из-за проявления лени и беззаботности становятся большими. Маленькие грехи и являются тем маленьким пятном, которое растет и в конце концов делает все лицо черным. Это означает, что эти маленькие грехи становятся большими грехами, которые делают сердце человека черным. Дай нам, Аллах, способность в этой особой атмосфере Рамазана, следуя повелениям Всевышнего Аллаха, принять богобоязненность и стать теми членами общины обетованного Мессии мир ему, который избегает всякого рода пороков и исправляет каждое свое дело ради снискания довольства Всевышнего Бога. И чтобы мы вышли из этого месяца такими чистыми и твердо стоящими на совершении благих дел, чтобы никогда к нам не вернулись те наши пороки, от которых мы избавились. Дай Аллах нам силы и способности для этого. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву по двум покойным. По одной из них заупокойная молитва будет совершена в присутствии тела покойной, а по другому покойному в отсутствии его тела. Имя присутствующей покойной Тахира Хамид. Она была супругой господина Абдуль-Хамида из Великобритании. Она умерла 8 июня 2016 года в возрасте 60 лет после продолжительной болезни. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Она была родом из города Джехлум, Пакистан. Сюда она приехала в 2001 году. Она была добродетельной женщиной, регулярно совершала пятикратную молитву и имела прочную связь с институтом Ахмадийского халифата. Благодаря ее воспитанию ее дети были тесно связаны с общиной. Она уделяла особое внимание тому, чтобы ее дети совершали пятикратную молитву. По милости Всевышнего Аллаха она была муси. Она оставила мать, сына и 5 дочерей. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует ее. Пусть Всевышний Аллах одарит терпением всех ее родственников. Имя второго покойного, по которому будет прочитана заупокойная молитва, господин Хамид Ахмад, мученик. Его отца звали Шариф Ахмад. Мученик был из города Аток. Ему было 63 года. Противники открыли по нему огонь возле его дома,
В результате этого он принял мученическую смерть. «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Сообщили, что после совершения молитвы Зухур господин Хамид вернулся к себе домой. По его сигналу его дочь открыла ворота, и в этот момент неизвестные люди начали стрелять в него. Они стреляли с близкого расстояния, пули попали в правую половину его лица и вышли из задней части его головы. Он принял мученическую смерть на месте. В его семью Ахмадият вошел посредством его деда, господина Мия Мухаммада Али. Его дед был родом из деревни Ливеревала, округа Гуджравала. Его дед принес обет верности на благословенной руке второго халифа в 1923 году. Мученик родился в деревне Ливеревала, округ Гуджравала, 15 мая 1953 года. Там же он получил среднее специальное образование. Свою трудовую деятельность он начал на заводе Санджеваль в городе Атток. Он получил степень бакалавра без отрыва от производства. Кроме этого, он окончил курсы гомеопатии, он практиковал лечение гомеопатическими средствами. На заводе он проработал 26 лет и затем вышел в отставку. Он открыл гомеопатическую клинику в городе Атток. В 1982 году он сочетался браком с госпожой Амтуль Карим, дочерью господина Башира Ахмада из Рабвы. Господин Башир владеет магазином в Рабве. Его магазин называется Рабва Клад Стор. Супруга мученика умерла 4 года назад после продолжительной болезни. Она читала лекции в Государственном колледже города Атток. Мученик обладал многими хорошими качествами. Самым лучшим его качеством являлось проповедование на пути Всевышнего Аллаха, гостеприимство, сочувствие, оказание помощи бедным, подчинение руководящим органам общины. Он регулярно и с большим усердием вносил свой финансовый вклад в дело процветания общины. Он регулярно совершал обязательные финансовые пожертвования. За время работы на заводе он привел к истине одного из своих коллег. Позднее его семья приняла Ахмадият. Кроме того, еще 9 человек из одной семьи приняли Ахмадият. После этого на заводе начались противодействия. Мученик проживал в государственной квартире. Противники закидали его дом камнями. После этого администрация завода перевела его, еще одного новообращенного коллегу, на другой завод, который находился в округе Равалпинди. В последнее время мученику много противодействовали. В январе 2015 года один из смутьянов пытался поджечь Ахмадийскую мечеть и его клинику. Охрана заметила это вовремя, и смутьян спасся бегством. Спустя 2 дня он вновь пытался сжечь клинику, но был схвачен и передан полиции. Сын мученика, господин Навид Ахмад, проживает здесь, и поэтому он не смог присутствовать на похоронах своего отца. Он написал: «Мой отец был предан институту Ахмадийского халифата. Он был очень храбрым человеком и всегда проповедовал на пути Всевышнего Аллаха. Он не только сам регулярно совершал 5-кратные молитвы, но и призывал нас к этому. Также он регулярно читал священный Коран и призывал к этому и нас. Он много раз приезжал сюда на Джалсу Салана, ежегодный съезд, и совершал молитву в мечети Фазл. Его младшая дочь, госпожа Салман Усхат, рассказала: «Мой отец всегда отдавал предпочтение религии перед этим миром. Он всегда отзывался на призыв халифа и общины. За неделю до своей смерти он сказал мне: мы не знаем, когда мы умрем. Он всегда призывал нас к совершению добрых дел. Его дочь, госпожа Фасахат Хамид, рассказала: одним из его качеств было то, что он всегда слушал пятничные проповеди халифа, записывал их на аудио и отправлял своим друзьям по WhatsApp. Его второй сын, господин Саид Ахмад, и другие его родственники упомянули об этих же его качествах. Он был добродетельным человеком и наставлял других совершать добрые дела.
Он был храбрым человеком и проповедником на пути Всевышнего Аллаха. Проповедовать в Пакистане является очень трудным делом. Миссионер Захур Ахмад работает в офисе секретариата общины. Он является зятем мученика. Он написал: «Мученик с большим доверием и усердием выполнял поручения общины. Он старался служить общине как можно больше. Он принимал участие в каждом мероприятии общины. Он наставлял своих детей поддерживать крепкую связь с институтом Махмадийского халифата и общиной. Он регулярно совершал молитву тахаджуд и возносил продолжительные мольбы. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степень в раю. Пусть Всевышний Аллах сохранит его детей, поскольку там они пребывают в постоянной опасности. Пусть Всевышний Аллах одарит их возможностью продолжить добрые дела своего отца». الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر